Мальчик солнышко рисует на картонке из-под круп. Рядом мать крупу фасует, слышен гречки тихий хруп. Мальчик с мамой утром глядь, за окошком тишь да гладь. Гладь воды до горизонта, аж до краешка земли. Мы такой диапазон-то и представить не могли. Вот так гладь, вот так глядь, не ходи, сынок, гулять. Проплывают гуси, куры, трактора, машины, шкуры. Не проехать, не пройти. У погоды перекуры, ох ты, Господи, прости. Мальчик солнышко рисует перепачканной рукой. Солнце в небе-то буксует, в тучи наспех нос просунет и обратно на покой. Дед на крышу тащит нарды, чтоб с соседом поиграть. И тревожа миокарды, проплывают миллиарды, что к чему не разобрать. Флюгер пляшет, ставни стонут, пес привязан у столба. Не рядясь, на равных тонут и коттеджик, и изба. Оценив масштаб глобальный, вылетает президент. Фильм снимает специальный и большой корреспондент. Журналист, пусть говорящий, говорит под стук сердец о воде кругом царящей, черти что с людьми творящей и сулящей всем амбец. Мальчик солнышко рисует, дождик весел и лукав, каплями в воде плюсует, карты боженька тасует, пряча козыри в рукав. Вот так гладь, вот так глядь, может, уток пострелять. В выражениях грубоватых, вспоминая чью-то мать, кто-то ищет виноватых, кто-то ищет, что пожрать. Всех кругом интересует, как им зиму зимовать. Кто-то пьет и депрессует, кто-то руки полосует. Мальчик солнышко рисует, будет к небу прибивать.